Нет, не 20-ку, ребят, 30-ку. Ой, видите, надо держать второму человеку. Ручка, большое сопротивление, ручка обратно дергается. Нет, так сейчас мы сломаем. Все, клапан закрыли. 30 кило. Ну, меньше уже. Сейчас она съедет. 25 получится. У нас 30 вот здесь, чтобы вы понимали. Черная стрелка это у нас, ну вот, до 25 сейчас будет. Страшно уже в руки брать, как бы она не бахнула в руках. Ну чего, радиалка у нас жива и здорова. Смотрим, что у нас с аксиалкой. Как видно,